Так, друзья, запустили мы к нашему жеребцу кобылу одну, но пока никакого эффекта он не производит. Это мечта наша. Вот она, красавица. А вот дикий. Его так называют. Дикий, почему, не знаю. Вот. Иди ко мне, не бойся, дикий. Иди сюда. Мечта. Оторвали доску уже. Давали здесь драка. Была у них. Мечтулька, ты что, девочка? А? Что ты, моя хорошая? Друзья, может, есть желающие репейник почистить? Да? Дики, иди. Иди. Ну, ну пчел. Эх, не прогнать. Сейчас покажу вам хвост. Гляньте. А? Кто поможет репейник почистить? Мечтуля моя. Красавица. Умничка моя. Есть смелые? Кто репейник почистит? Или нету?